синем море жила-была очень веселая, любопытная рыбка. Она очень любила плавать в море. Однажды она повстречала медузу. Здравствуй, рыбка! Добрый день, медуза! А ты знаешь, что в море поселилась черепаха? Не может быть, она красивая. А ты сплавай, посмотри. И рыбка поплыла в гости к черепахе. Черепаха жила возле рифа. Она была необыкновенной красоты. Здравствуй, черепаха! Здравствуй, рыбка! Откуда ты к нам приплыла, черепаха? Издалека я приплыла. Тебе не страшно было одной плыть? Я поплыла своим другом осьминогом. Привет, рыбка! Мы тоже рады встрече с вами. Пока мы к вам плыли, я нашел большую красивую жемчужину. А можно на нее взглянуть? Конечно, заплывайте ко мне в гости. Конечно, заплывайте ко мне в гости.